Привет, друзья! Вы на канале Юта ТВ, и сегодня мы вам покажем, как приготовить необычный, интересный и занимательный творческий ужин. Да-да, именно так. Именно такой рецептик в рубрике «Веселый поваренок» вам предстоит сегодня увидеть. Итак, давайте знакомиться. Канал Юта ТВ – это развивающий канал для деток. Подписывайтесь и ставьте лайки. А сейчас начнем. И поможет мне Танюшка. Привет! Привет! Для того, чтобы приготовить вкусный ужин, нам понадобится спагетти. Мы берем вот такие, нам они очень нравятся. И сосиски клинские. Поскольку мы уже начали работать, у нас пачка сосисок уже открыта. Что мы делаем? Мы нарезаем, снимаем кожуру с сосисок и нарезаем сосиски кусочками. Так, Танечка. Вот видите, в чашечку мы уже перекладываем, готовые. Сейчас Танечка нарежет сама сосисочку кусочками. Кусочки могут быть разными, и маленькими, и побольше. Таким образом, под вашим присмотром ребенок учится готовить. Умничка. Так, а теперь смотрите, мы взяли макароны, спагетти, они у нас длинные. И теперь мы их разламываем пополам. Вот так. Вот у нас уже тарелочка с разломленными пополам спагетти. И теперь начинается самый удивительный и занимательный творческий процесс. Сейчас Танечка будет нанизывать макароны на сосиску. Вот таким образом. Детям это очень интересно, да-да. Поэтому обязательно попробуйте. Можно делать по-разному, вот абсолютно. Можно нанизать, вот 3 колечка Танечка решила нанизать. Очень классно. Можно 2, можно 1. Да-да. Так, клади. Покажи, что у тебя получилось. Вот она готовит, видите, такие на шашлычки похожие. Можно взять одну, проколоть, сейчас Танечка покажет. То есть это абсолютно творческий процесс. Ребенку это очень нравится. Таким образом, ребенок вам помогает, и ему самому интересно, да? Можно 2. Да. И таким образом мы формируем вот такие интересные штучки у нас получаются. Можно вот так нацепить. Вот такие вот у нас интересные. Или вот эту сюда. И теперь мы берем, несем сосиски и кладем в кастрюлю с водой. Подсаливаем. И варим, как обычные макароны. Так. Все. Что у нас получилось, скоро увидим. Итак, дорогие друзья, вот такие у нас макароны с сосисками получились. Вот мы приготовили тарелочку с зеленью, куда будем выкладывать. И берем шумовочку и аккуратненько, хоп-она, выкладываем. Видите, как красиво получается. Так, они там цепляются друг за дружку, ну, аккуратненько выкладываем. Вот такое вот красивое блюдо получается, как в ресторане. Необыкновенной красоты. Оцените, дорогие друзья. Вот такое красивое, шикарное блюдо у нас получается. Замечательно. Всем приятного аппетита. Готовьте сами, готовьте с нами. Непременно подписывайтесь на канал Юта ТВ, где много нового и интересного. Всем пока!